Всем привет! Сегодня мы поговорим, как устранить скрип деревянных полов без их разборки. Ставьте лайк под видео, так вы помогаете развитию канала. Приятного просмотра! Убрать неприятный скрип с помощью монтажной пены можно в том случае, если между досками пола большое расстояние, при этом они смещаются, трутся друг об друга и скрипят. Для устранения проблемы возьмите монтажную пену и в проблемной зоне задуйте все щели полов. Через некоторое время пена разбухнет, заполнив собой все возможные пустоты и пространства. Останется лишь срезать выступающие ее части. Данный метод имеет ряд минусов. Во-первых, это большой расход монтажной пены, если локация скрипа по всему полу. Во-вторых, пена высыхает и спрессовывается. Как результат, проблема может вернуться через 3-5 месяцев. Если вы видите, что некоторые деревянные половицы расшатаны, практически двигаются при наступании на них и скрипят, то можно точечно зафиксировать дерево. Для этого потребуются саморезы и шуруповерт. Здесь необходимо определить точное место трения половицы. При помощи шуруповертов вкрутить саморезы в этих зонах, то есть плотно прижать деревянные элементы к лагам. Шляпки крепежей можно заделать специальным воском по дереву. Устранить скрип деревянных полов без разборки можно и более радикальным методом. Потребуются достаточно толстые листы фанеры, не менее 12 мм толщиной. Их следует уложить в качестве верхнего основания пола, непосредственно на скрипучие доски. Таким образом вы немного приподнимете основание комнаты и уберете ненавистные звуки. Освободите старые деревянные полы от плинтуса и уберите весь мусор с досок. Сверху уложите листы фанеры так, чтобы между стыками оставался зазор, примерно 5 мм. Между стеной и листами лучше сделать такой же отступ. Сверху на фанеру уложите линолеум, после чего установите новый пристенный плинтус. Если пол скрипит под старым линолеумом, то можно использовать бюджетный вариант ремонта. Вы можете устранить скрип с помощью газеты. Ее нужно тщательно деформировать и этой массой законопатить щели между досок, предварительно приподняв старый линолеум. Вспененный полиэтиленовый шнур можно использовать в качестве амортизатора между рассохшимися досками пола. Шнур при помощи стамески и молотка аккуратно заталкивают между сухих половиц. Важно сделать это таким образом, чтобы сверху шнура оставалось около 5 мм свободной щели. Далее в щель набивается шпатлевка вровень с полом. Излишки убираются сухой ветошью. Как только шпатлевка засохнет, ее шлифуют наждачной бумагой и при необходимости лакируют или красят старый деревянный пол. Если вы знаете другие методы устранения скрипа, то обязательно поделитесь ими в комментариях. Ставьте лайк и подписывайтесь на канал. До встречи в следующем видео.